Ребят, всем привет! Приветствую на своем канале. Решили сегодня выходной день посвятить усадьбу Харповицкого. Красивое место. Буду снимать сейчас, посмотрите. Такие вот здания. Такая вот усадьба. Сейчас пойдем посмотрим. Такие вот здания сделаны. Вот такая большая усадьба. Сейчас заглянем, что там. Да. Все разрушено. Деревня. Одним словом. Красиво. Стены серьезные. Я не знаю. Где фонтаны-то? Он и шел. Я С камеры. Да. Такая, ребят, усадьба. Но она уже вся разрушена, конечно. Внутри есть выставочный центр. Там фильм показывают минут на 15. 250 рублей стоит. Не знаю, мы сейчас сходим, посмотрим, конечно, что там. Да. Вот такой вот выходной день. Такие вот здания. Такая вот усадьба. Сейчас пойдем посмотрим. Такие вот здания сделаны. Вот такая большая усадьба. Сейчас заглянем, что там. Да. Все разрушено. Деревня. Одним словом. Красиво.
Стены серьезные. Я не знаю. Где фонтаны-то? Он у нас шел. С камеры. Да. Такая, ребят, усадьба. Ну, она уже вся разрушена, конечно. Внутри есть выставочный центр. Там фильм показывают минут на 15. 250 рублей стоит вход. Не знаю, мы сейчас сходим, посмотрим, конечно, что там. Да. Вот такой вот выходной день. Самое главное здание, ребята, мы сейчас еще только туда идем. Надо пройти. Сейчас пройдем. Главная усадьба. Кстати, тепло на улице, зря я штаны одел с кроссовками. Мы тогда не съездили. Это родина Ильи Муромца, около Мурома. Ну да, тоже можно почитать, съездить. Но это, а сейчас по этой же дороге? Ну да, Мурома ехать, в сторону Мурома. Но это долго еще ехать. Да нет, километров, наверное, 90 мы же уже проехали от Владимира. Мы тогда не заехали. Вещей тут нет, мама. Вышли мы на дорогу. Да, вот она, это главное. Это Барские пруды, Не трогай. каскады, вот фонтаны, да. А где мы сейчас были? Да мы были. Какой-то там. Это все, видимо, была территория усадьбы. Классно. Что это за Забор был. Хорошо, погода хорошая. забор? Как раз такая, не жарко, не холодно. Да. Кто тут был, мам? Ты была тут? Нет, не было. Пап, ты был? Нет, первый раз. Нет. И тот первый раз. А где сейчас вот этот вот? Игра, тоже сижу. В общем, вот еще тут возведенное здание. Красиво. Виноград Кроповецкого такой музыки здесь явно нет. Он бы в обморок упал. А это уже местные жильцы напротив. Господи. Точно, с папой не Немного видели. заблудились, но нашли. Разговаривать только с видео. Точнее, с этим, тетрадкой. Он там пишет свои Кто пишет? документы. Троскин. Хотели в область. Здесь, наверное, тоже белки есть. Да, Подкармливают. белочки. Вон какие шишки-то толстые. Не как у нас в загородном. В Доброграде там. Вон какие. В нашем лесу. Вот оно, это здание-то. На Кипр или Грецию. Ну, на Кипре-то получше будет, да. Все, смотри. Нет, а просто пройти мы же можем. Маску надо надевать. Ну, надо. Магнитики всякие. Это чё? 100 рублей вход стоит, ребят. Такие билетики.
ребят усадьба была. Неплохо жили. Но оно уже разваливается. Внутрь, сказали, заходить нельзя. Так как внутри здания, ну, там разрушено все. Они так сделали за 100 рублей. Что здесь такое? Какая-то вышка. Ух ты! А, ну вон лодочная станция там. Ну, там все в тени. Это раньше, может быть, было. 100 лет назад было еще по-другому. 100 лет назад-то да. Не, ну само это здание, да? Прикольное. Ты хоть нас пофоткай тут уж, отключи свет. Сейчас. Или на мой. Давай на твой. У тебя фотография четче получается. Блин, с этим тяжелым рюкзаком на его беру, на сумку. Вот вместо сумочку синюю, которая... Туда сходим не попозже. влазит. Вот я и хотела чуть побольше. И назад сдала, да? Так, кто котов гоняет? Купили металла на 10 тысяч, блин. Зачем? И кассу поставили, и вход сделали 100 рублей с человека. Вот здесь в прятки-то играть, да? Ага. Или в квест какой-нибудь. Больше надо. Да. Иди за палатку. Да. Слушай, сколько здесь комнат? Ям побольше нашего. Да. Улыбайся, улыбайся, солнышко горит, одевайся, улыбайся, улыбайся. Так, а здесь не особо красиво. Вот такая, ребят, усадьба Харповицкого. Все, вот. Ну, здание, конечно, большое. Вовнутрь нельзя заходить. Там рушится все потихоньку. Ну, они так сделали смотровую по кругу. Всё. Давайте до лодочной станции дойдем. До какой станции? Кс-кс-кс-кс. Как тебе здесь живется, дружок? Нормально? Ну, понятно, полезать тоже надо. Гости. Так, Ариш, пойдем. Прости, что обидела, котик. Конечно, я тебя простю. Я бы дядя. Ну да. А как на лучшую станцию? Там надо выйти, да? Вот здесь сейчас выйдем и туда пойдем. Как котик? А теперь пойдемте на лодочную станцию. Котик, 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 котик. Да. Сейчас зайдем в туалет, сразу медведя увидим. Ну, можно было за деньги более сделать, конечно. Посмотрим по картине. Под лодочной станцией. Это усадьба. Ну, вот сейчас зайдем, купим дальше, посмотрим. В общем, где лодки? Лодок нет. А, тут вода вся зацвела, конечно.
А вон уточки плавают. Да. Кстати, вода тут зацвела совсем. И еще тут здание какое-то тоже, наверное. Утки? А, вон тут целое это уток. Поплыли, поплыли. Еще что ли есть здесь? Где мои любимки? Ладно, ребят, поехали мы в другое место. Ну да, вот дорога она идет. Может там... Вот, слева. Местная детвора. Андрей, дай, пожалуйста. Дай, пожалуйста, Андрей. Я уже взяла. Андрей, дай, пожалуйста. Местные бандиты. Давай я первый пойду. Иди аккуратненько. Приехали мы, ребят, на Дюкинский карьер. Прикольно, там смотри, люди, блядь.
Да, вид прекрасный отсюда. Не хуже, чем в Карелии. Страшно, блин. Да, высота классная. Пикниковые зоны здесь, ребят, наверху, и также устанавливают палатки. Как на Кавказе по горам. Тихо, тихо, тихо. Да, спускаться тяжелее, чем подниматься. Да уж. О, теперь я сама могу. Не надо. Ладно. Хоп, хоп. Подожди.
А вы у меня потом будете просить, дай деньги. Сейчас у меня отдать деньги, тебе нужно варить. Я хочу можно погреть. Мне это нельзя, у меня карман. У меня карманов нету. Нету? Ну ладно. А Пойдем, у меня канат есть, а у мамы в кофте. пойдем кататься на канатной Да. дорожке. Да. Да. Ты что думал, тут прям? А слушай, беседка-то тоже. А, вот. Пойдем посмотрим беседку. Пойдем. Мам потом нас искать будет. Там уже люди ходили, смотрели Кого смотрели? беседку. Да? Ну, вот это. На, подержи рюкзак. Ой, что там такой красный? Только он белый. Это их еда. Это не еда. Прикольно. Фисташки. Прикольно. Они тут живут. Слушай, я сейчас прям уже так А там- вечереет и так холодно. А там вот утки Мгм. живут. Я прям реально не отказалась бы от куртки. Спасибо. Кидай. Вон, видишь, налетели, да? Сделал, да? Как бы то место, где они живут. И если лесник считает, что они не прокормятся в этом лесу, то он... Надо было все-таки съездить. Белка-летяга, веревочный парк. Ну давай так попрыгаешь здесь. У Аришки будут каникулы в октябре. Можно накопить десяточку и съездить в эту Липецкую область. Можно. Да, сама. А что же ее нет? Самая... Дочка не боится ничего. Давай, иди. Под ноги только смотри. Вот такой вот веревочный здесь парк. Гамаки. Классно. Всем привет, ребята. Приехали в парк в Доброграде. Очень прикольно, интересно. Классно. Молодец. Нет, последний. Самое тяжелое где тебе казалось? На каком ты этапе? Это вон те вот лазер. Ну, знаешь что? Чего? Вон вот это вот. Вот это? Да. Вот это вот сетка? Да, это щит. Она сложная. Что там? Отвечай нормально. Самое веселое место. Прикольное место Доброград.
нас машина далеко стоит наша. Да, согласен.